быть брат и сестра. Нет, я из другого города. Он пока Маленькие художники делают. Участники конкурса детского рисунка, пожалуйста, мы вас приглашаем в ринг для награждения. Маленькие художники, мы вас приглашаем в конкурс для награждения. А что вы это брызгаете, чтобы лучше читалось? Он рассыпался. Ага. Весь. Это да. Мы вообще не собирались. А кто победил? А то я не успел. А еще будут только награждать через время. Понятно. В общем, скоро сейчас этот судья там занят, он освободится, и только там нас будут награждать. Она просто уже устала так вот. Но она к ней бежит. Чем мне тебя кормить? Да? Подтягиваешь. Чай, добавил. Не наша мания. Некоторые группы очень первые его зарезервировали. Ну как нужно? Потому что известно, что если вы Благодарим за участие в спортивных большое спасибо родителям. это они все одинаковые, а потом начинают... Это такого маленького и братья. Да не братья, ведь это зарезервировали. Да, оплатить, да. Уважаемые участники конкурса, Ну зарезервировать можно 1,5 месяца, ну и 2 недели. Тогда они лежат колбаски. Просто не видите, что еще с него будет. Они могут на пеленку ходить, на лоток, да. И на улицу нормально. Просто, понимаете, мелкая собака, то есть 2 раза в день недостаточно будет. Нет, именно для того. А мы Если вот вы хотите, пекинес чтобы заводим. дома не ходили. Она не ходит у нас. Ну, пекинес, но она капельку крупнее капельку. Ну, пекинесочек, ну, вот такие, они мелкие, все-таки вот хотя бы 3 раза надо выводить, чтобы дома не писало. Либо же лоток дома, без проблем. Кстати, у меня частный дом,
Ну, стоит гуляют, он Все равно пошли, готов. Может, просто избалованные. Не, у нас сейчас он мальчика взял, и он не писает. Покажем, Кирашвили, мы ждем вас в ринге для награждения. Поприветствуем наших прекрасных девочек. Хотелось бы у наших мастеров узнать, чтобы они немножко рассказали о своих конкурсных номинациях, о своих породах и что они сегодня нам показывают. Что-нибудь еще расскажешь? Не нервничай. Прекрасно, она взрослая, такая красивая. Это очень большое достижение вообще хозяина о том, что собака в таком возрасте, в такой физической прекрасной форме, и она выставочна все еще и прекрасно выглядит. Браво хозяина, браво грумера. Это английский спрингер-спаниель, 9 лет. Породная стрижка. Бесподобно красивая собака и очень хорошая работа. Поприветствуем. Меня зовут Таня, я делала собачку молодую до 2 месяца. Я участвовала в новичках. Это мальчик, его зовут Квентин, английский спрингер-спаниель. Поприветствуем Квентина. Привет, как тебя зовут? Здравствуйте, меня зовут Марина. Я участвовала в конкурсе грумера в новичках. Это собака породы Терчнауцер. Зовут Риша, 12 лет. Боже, какая прелесть у нас сегодня. Тут еще и парад ветеранов. А где наши остальные участники, девочки? Конкурс грумеров. Мы очень ждем вас для награждения. Девочки с йорками. Где вы? Креатив.